В этом видео разбираем мою торговую систему, правила входа, выхода из позиции, то, что я использую каждый день и даю это трейдерам на обучение. Если вы впервые на канале, то я 17 с лишним лет уже торгую на разных рынках и на старших таймфреймах, и на младших таймфреймах. Сейчас вся моя работа – это интрадей, то есть внутридневная торговля на абсолютно всех площадках, валюты, индексы, золото, нефть, акции российские, крипта. И сейчас я объясню, как это возможно, когда торговля ведется на столь большом количестве рынков. И чтобы подключить мою систему, вам нужно у своего брокера, любого, практически сейчас это есть, платформа MetaTrader 5. И за 1 минуту вы установите все, вот тот шаблон, тот график, который вы сейчас видите на своих экранах, будет у вас. И теперь давайте немножко копнем в саму систему, на чем она основана. В первую очередь она основана на объективных и визуальных сигналах. Вот это визуальные сигналы. И вот это ключ к тому, чтобы стать зарабатывающим трейдером. Потому что когда у тебя есть визуальные, объективные сигналы, то твои решения становятся постоянными. Пропадает вот эта серая зона между шагами принятия решения. Ну, например, вот эта зона, ты видишь ее? Это зона сопротивления. Я скажу так, если ее пробьют, купи. Это объективно? Да. Красный столбик гистограммы, касается ли он зеленого уровня? Да или нет? Абсолютно так. Все 100% людей, которые сейчас смотрят это видео, скажут да. То есть, те критерии, которые мы видим, мы не можем их интерпретировать иначе. И должны отвечать на вопрос да или нет, то есть они присутствуют или нет. Если они присутствуют, сейчас мы это все вместе сложим, я просто привожу вам пример, чтобы вы понимали, как выглядит прибыльная торговая система. И дело не в индикаторах, и не в паттернах, и не в настройках. Как некоторые меня спрашивают: Аркадий, какая настройка у, там, например, точек? Или как рисуется эта зона? Поверь, твоя торговля от этого не изменится. Торговля меняется, когда меняется мышление. От хаотичного, как сейчас, до последовательного. И вот процесс мышления «если то», основанный на объективных визуальных сигналах или критериях, позволяет нам делать одно и то же каждый день на любом рынке, любом таймфрейме. И чем больше ты это делаешь, тем выше узнаваемость этих ситуаций, не так ли? 100% так. Так же, как ты идешь по знакомой улице каждый раз, ты чувствуешь себя более комфортно, чем по незнакомой. То же самое здесь, когда ты каждый раз смотришь на один и тот же график, одну и ту же картину, то ты привыкаешь к ситуации. Ты начинаешь все больше и больше ее узнавать и чувствовать себя, внимание, комфортно в условиях давления неопределенностью и риском. То есть, когда вот здесь цена двигается, ты знаешь, что тебе делать. Ты не ждешь там того, что ты хочешь, например, чтобы было. Потому что раньше, когда у меня не было вот этих правил, я каждый раз мог придумать, что я жду. Сейчас я жду там поглощения. В следующей ситуации я жду вершину или дно. Потом мне нужно, чтобы осциллятор был перекуплен, перепродан. То есть раньше я выбирал, понимаешь? Что я буду использовать? Здесь у тебя есть критерии, то есть твой фрейм для работы. Более того, ты понимаешь, когда ты за этот фрейм выходишь, за эти границы. То есть ты начинаешь понимать свои ошибки, которые вначале по-любому будут. Особенно если ты продолжительное время теряешь деньги и сейчас подключил эту систему, у тебя будет ломка, ты будешь нарушать правила. Ты привык действовать так, как ты хочешь, кажется, думаю, чувствую, а сейчас у тебя есть рамки. Тебе будет немного тесно, некомфортно. Это лишь старые твои привычки дают о себе знать.
Поэтому я всегда трейдерам говорю, используй эту систему в начале, как только ты начал торговать. Если такой возможности нет, сейчас используй. Чем дальше ты продолжаешь торговать так, как ты думаешь и чувствуешь, хаотично, тем больше это становится твоей привычкой, и тем сложнее потом добиться того, чего ты хочешь. Постоянной, последовательной, спокойной, прибыльной торговли и так далее. Понимаешь, с чего все начинается? Я сейчас специально не делаю акцент на сканерах там, или индикаторе каком-то. Я хочу, чтобы ты понял суть. И вот если ты это понимаешь, добро пожаловать. Если нет, то проходим дальше. Теперь, визуальные сигналы. Вы понимаете теперь, что это такое? Формулировка «если то», которая эти визуальные сигналы, уровни, паттерны, индикаторы, что делает? Склеивает и превращает в последовательный процесс торговли. От левого края к правому. Но это база. Это доступно в моих программах, в частности, в моей программе «Старт». Да, это самая база. Но если мы хотим немножко расшириться, потому что вот то, что я сейчас описал, мы можем делать на одном, двух, трех рынках самостоятельно. То есть открыть вот так график, например, фунт-доллар, там, или евро-доллар, или нефть, или Сбербанк, или биткоин, вообще без разницы. И работать. Вот у нас шаблон системы, супер, мы здесь торгуем по определенным правилам. Но мы это можем делать на двух-трех рынках. То есть эти критерии собирать, да? Если, например, осциллятор упал, и цена возле уровня, какого поддержки, и, например, пробили эту зону, то я принимаю решение. 100% объективно. Сейчас мы не будем прям сильно погружаться в систему, потому что если у вас ее нет, это бессмысленно. Я хочу, чтобы вы поняли, на чем она основана. Да? В первую очередь, образ мышления. Теперь, это база, старт. Да? Но если мы хотим пойти немного дальше и размножиться, то есть торговать одновременно, вот как я и мои клиенты, не только там 2-3 символа, а в моменте просматривать автоматически по этим же критериям десятки, сотни других рынков. Потому что, например, мне может нравиться фунт-доллар, или там нефть, или акция какая-то, да, и я могу на ней постоянно работать. И в этом нет проблемы, но в то же время, когда ты на ней работаешь, могут быть другие более интересные сигналы, более качественные. То есть то же самое время, которое ты у экрана, ты можешь проводить гораздо эффективнее. Например, вот я сейчас сижу, ко мне приходит информация в таблицу вот сюда, да? На трендовый сканер, на high-low сканер, на контртрендовый. Я уже понимаю, что там происходит. Мне не нужно туда смотреть там, на этот график, даже сейчас. Я понимаю, что там за сигнал. По тренду или на разворот. Я понимаю, в каком направлении. Я вижу другие условия, сопровождающие этот сигнал в этих таблицах. Таким образом, мы можем одновременно отслеживать огромное количество рынков и там среди них находить 2-3 идеальных сигнала, идеальных сетапа и их торговать. Чем если, например, мы бы работали там, с одним-двумя. Это неплохо, это здорово дисциплинирует, но это немножко ограничивает возможность. Если ты хочешь масштаба, то тогда автоматизация поиска сетапов – это одно из лучших решений. Этим пользуется абсолютно большинство профессиональных трейдеров внутри дня. И еще забыл сказать то, что эту систему вы можете использовать на другом таймфрейме, не только М1, это может быть М5, это час, это дневка. То есть все принципы те же самые сохраняются, если внутри дня, например, неудобно торговать. Видишь вот эту красную зону? Что это за зона? Это зона продаж. Когда цена в эту зону продаж войдет, придет уведомление. Могу ли я продать без зоны продаж? Да, если я обладаю большим опытом. Новичкам не надо этого делать. Страдающим трейдерам не надо этого делать. Вам нужна дисциплина, вам нужно постоянство. Единственный способ, как вы можете прийти к этому, автоматизировать большую часть задач, где вы пытались это делать самостоятельно, чаще всего закапывались в анализе, испытывали сомнения, та ли это зона, тот ли этот уровень, то ли это место, все ли критерии в порядке, прыгали по таймфреймам, а здесь вы этого не делаете.
Потому что, перещелкивая таймфрейм, ты опять меняешь картинку, меняешь картинку, меняешь картинку, и что происходит? Почему ты теряешь деньги? Постоянная обработка данных. И как я всегда говорю, если ты постоянно находишься в анализе рынка, тебе некогда зарабатывать деньги. Анализ – это неплохо, но надо понять, что анализировать, какую конкретную информацию видеть на графике и на каком конкретно рынке в моменте, потому что я могу взять, например, сейчас природный газ, но там ничего нет, и начать его крутить и вертеть, в то время как, например, на нефтяном рынке или на фунте есть возможности. Почему? Ну, потому что они есть в таблице, понимаешь? Но я возьму этот газ и начну на него смотреть. Это будет неэффективно, пустая трата времени. Более того, это снижает мое внимание понемногу, потому что не можешь там быть на пределе концентрации долгое время. Более того, если ты постоянно в анализе, твоя концентрация уже через 15-20 после того, как ты у экрана, уже на 50, там, 40% ниже. И когда приходит время действительно хороших возможностей, ты их не видишь. Почему? Потому что ты увлекся анализом. Ты там увидел потенциал, ты видел пробой какой-то важной зоны. Ты за что-то зацепился, что вот сейчас в моменте показалось таким, ух, вот сейчас пойдет, вот сейчас момент, заработай деньги. Да. Или, может быть, ты такую ситуацию торговал вчера, вот что-то похожее увидел и здесь пытаешься. Разве здесь есть зерно постоянства, дисциплины, системности? Нет, конечно. Поэтому, когда я говорю про автоматизированную или алгоритмическую, правильнее сказать, торговую систему, это всегда знак равно. Дисциплина, постоянство, уверенность и профит. Почему? Потому что, еще раз подчеркну, меняется твой подход к принятию решений. И вот сейчас мы видим с вами, индекс DAX находится вблизи зоны продаж. Я уже сейчас могу продать, да, прямо от текущих. Ну, давай подождем, понаблюдаем. Буквально несколько секунд в реальном времени. Продажа и покупка делается очень просто. Здесь у нас есть советник, который называется ATM, автоматический менеджер, да, управления позициями. Он рассчитывает объем лот, подходящий под риск. Риск мы всегда фиксируем, это 1 или 2% от депозита, в зависимости от комфортного уровня для трейдера. Для меня комфортно 2, у меня есть клиенты, использующие 1%. То есть максимальный убыток в случае твоей ошибки 1% или 2. Да? Или 0,5, может быть, любое число. Оно один раз задается, и ты про это забываешь. Весь контроль риска уходит советнику. Теперь, вот здесь вы видите сообщение. DAX, цена в зоне продаж. Рынок вошел в зону продаж? Абсолютно. И вот сейчас этот символ подсветится еще красным цветом. То есть это не только визуальная информация, но и аудиоинформация. Я вижу, слышу. Понимаешь? Не думаю, чувствую, абсолютно разные вещи. А вижу, слышу. Ты видишь информацию? Да, вот написано «цена в зоне продаж». Алерт приходит, чтобы ты не пропустил. Подсвечивается символ красным цветом. Угу. Это означает, что все критерии в направлении тренда у нас good. Цена в зоне продаж. Следующий шаг. Где момент входа? Ты ждешь в этой зоне подтверждения и открываешь сделку на продажу. Если подтверждения нет, сделки нет. Итого, вывод очень простой. Что ты анализируешь рынок, и это хорошо, и это важно, но ты анализируешь его, внимание, в моменте, не прошлые данные, что он там делал. Угу. Не где ты мог круто купить и заработать, а в моменте, сейчас. И ты анализируешь чаще всего рынок, когда ты находишься в позиции. Вот чего не хватает многим трейдерам, потому что я уверен, что вы неплохо видите рынок и можете там предсказывать или прогнозировать, и действительно происходит то, что вы ожидали. И это, безусловно, доставляет вам там удовольствие и тешит ваше самолюбие. Это да, я понимаю на все 100%. Но когда дело касается именно нахождения в позиции, там весь букет
ваших эмоций просыпается, да, раскрывается. И вот здесь мы как раз и работаем. Например, у меня есть проект, называется «Мастер-группа», где я лично работаю с трейдером, и он мне может задавать в реальном времени вопросы, когда торгует, присылать скрины, я корректирую, даю подсказки, какие-то замечания, вижу ошибки его и так далее. И таким образом вы растете здесь сейчас, там, где и вам нужно совершенствовать свой скилл, потому что нет проблемы найти уровень, нет проблемы найти паттерн, проблема в исполнении, в постоянстве, в доверии, в конце концов, той информации, которую ты видишь на графике. А как у тебя проснется доверие, если твои действия каждый раз разные? Здесь же ты приходишь к одной и той же картинке. Смотрим, прицеливаемся. Вот тоже индекс Великобритании в зоне продаж. Тоже горит красным цветом. Отлично. Чтобы сразу перейти на нужный рынок, на нужную ситуацию, надо нажать на кнопку. Вот так, хоба. И у тебя загружается моментально готовый шаблон системы, где ты видишь осциллятор, уровни, эту зону. То есть, понимаешь? Ты начинаешь не блуждать, за какой кусок бы информации схватиться, а ты хоба, сразу сюда. Вот что меняется. Угу. Мы видим, графики практически идентичны, да, что индекс Великобритании, что DAX. Продаем раз. Ставлю тейк на 24 750. Видишь, слева уровень, зона поддержки. Туда идет наш тейк. Не понедельник, 20 июля. Мастер-группы сегодня у меня нет. Она вторник, среду и четверг. На самом деле, мастер-группа, ну, слово группа, это такое весьма странное здесь слово, потому что в группе только я и трейдер. Поэтому это скорее персональное сопровождение, надо так назвать. Это мастер-группа. Думаю, там люди, много людей. Наблюдаем, цена подходит к тейку. И замерзло все. Я перевел позицию без убыток. Если сейчас сработает без убыток, то будет 0 по итогам сегодняшнего дня. И это тоже очень положительный момент. С этой системой ты не переторговываешься. Одна интересная деталь. Когда ты работаешь руками, ищешь сигналы, сетап, или когда это делает робот, то, что с автоматизацией отбор сделок, ситуаций, рынков очень качественный. Намного более качественный, чем это когда происходит руками. Поэтому я сказал, что руками ты можешь анализировать рынок, но не более там 2-3, да? Потому что иначе начнешь торопиться, так, это то, но и есть проблемы, когда у тебя там 2-3 любимых рынка. С одной стороны, да, это круто, максимум внимания там на 3 графиках, но они могут заснуть, они не могут тебе не давать хороших сетапов, тогда у тебя несколько дней может не быть нормальных сделок, и вот здесь засада. То, что, скорее всего, ты будешь эти сделки выдумывать от скуки, от того, что надо торговать, вот вроде пошло, понимаешь? А здесь ты ничего не выдумываешь, ничего не ждешь от рынка, ничего не прогнозируешь до того момента, пока картинка сама себя не проявила. И вот там ты начинаешь работать, там ты можешь анализировать правый край графика, прокачивать свой навык чтения графика, где он тебе и нужен, а не на истории, что там вот уровень, вот паттерн, вот отскочили. Ты это учишь, ты это тестируешь, а в реальности не можешь действовать. Так же, как учить язык, да. Ты там учишь фразы, в голове рисуешь картину, как ты там с носителем или там в другой стране этого языка общаешься, все, у тебя идет диалог, но в реальности начинаешь общаться, лицом к лицу с человеком сталкиваешься, он говорит, и такой, в 2 слов связать не можешь. Разные вещи, правда? Хотя у тебя в голове все четко, ты слушаешь, понимаешь, ты пишешь, но говорить не можешь. Как будто кто-то тебе рот держит твой, понимаешь?
Вот здесь то же самое. Ты вроде все знаешь, рынок понимаешь, читаешь график, все, но где результаты — вопрос. Да, но смотри, сколько было ситуаций сегодня, которые мы не видели, где все было непонятно, не определено, и фиг знает, как бы мы бы действовали, не имея автоматизации четких фильтров. Возможно, мы там уже бы нахватали достаточное количество стопов. Вот это то, что, о чем ты даже не задумываешься, потому что ты не видишь кучу шума, кучу мусора, который происходит, который вот формируется на рынках, да, когда, ой, тут сигнал, ой, здесь возможность войти. Ты этого просто не видишь. И от этого твоя торговля становится комфортнее, проще и намного результативнее. Все, я желаю вам успехов, до связи, пока.